Здравствуйте. А что у вас тут случилось? 3-4. Снежана! Снежаночка! Люблю, зайчка! Люблю! Трудненько. Обаятельно, нежно, милая, великолепно, красотка, интеллигентно. Темпераментно. Темпераментно, да, это есть такое. Вот так. А. Отличная. Обожаю. Нет. Артистичная. Сурая пусть будет. Умничка. Исполняя высокий общественный долг, как представитель государства, прошу ответить готовыми создать крепкую дружную семью и быть верным друг другу. Прошу ответить вас, Снежана. Готов. Прошу ответить вас, Валентин. Готов.
взаимное проявление воли супругов носить общую фамилию Полежаевы.
рада за наших детей. Я рада безмерно. Я желаю им счастья крепкого, здоровья крепчайшего, удачи во всем и всего самого-самого хорошего. И родить нам трех деточек, не так, как мы по одному. Очень хочется внуков. Спасибо, Валерий Николаевич. Праздник нашему сегодня. Ждал этого долго, ты знаешь. Мы очень рады. Хочется пожелать вам, чтобы вы прожили, как мы. Серебряную свадьбу выиграли, золотую, бриллиантовую, чтобы вы гуляли на свадьбу наших внуков и правнуков. Спасибо. Спасибо. I'll go get a ring, let the choir bell sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. Пара у нас получилась самая красивая, это я не спорю. И в Голливуде такие дни называли. Один красавец, и Снежана супер красавица тоже. Хотелось бы пожелать теперь, чтобы у них и в отношениях все красиво было. Друг друга поддерживали, понимали, уступали друг другу. Это, и тогда будет все в порядке. Поставили себе много целей, все добились. Ну, и деток мы ждем трое и четверо. Потому что троих мы не поделим. Так что по два нам. Все, мы вас любим. Всего хорошего. Счастья, здоровья. Вы самые красивые, самые любимые. Мы вас любим и уважаем. Yeah.
не могу выразить. Вот это вот торжество такое, что захватывает прямо. И плакать хочется, и смеяться, и непонятно. В общем, желаю вам добра, счастья, здоровья. И хочу вам сказать такие слова. Любовью дорожить умейте, с годами дорожить вдвойне. Любовь не вздохи на скамейке и не прогулки при луне. Все будет слякоть и пороша, ведь вместе надо жизнь прожить. Любовь с красивой песней схожа, а песню нелегко сложить. Так что умейте дорожить своими чувствами, будьте друг другу терпимы, будьте внимательны, храните свою любовь. Спасибо. Чтобы она вас... Пронесли вы ее... Через года. На всю жизнь. Спасибо. Любовь да совет вам. До ласковых деток. Спасибо. Браво. Дорогие наши внучата, мы желаем вам счастья, горя, чтобы вы не знали горя. Никогда вы не старели. Очень до... Нет, не так. Что-то забылось. Чтобы в жизни вашей личной было все всегда отлично. Желаем вам. Самое главное, чтобы мне поскорее правнуков. Тоже хочу учить. А там уже как будет. Долголетия вам. Всего самого хорошего. Спасибо. Прекрасная пара, прекрасные люди за всеми столами. Вам, чтобы в вашей жизни только слово прекрасное было. Любви вам, добра, счастья, удачи, всего самого наилучшего. Дай Бог вам только Божьей благодати. Сейчас кума еще скажу. Снежочек, теперь и Валентин. Получается, теперь у меня крестная дочка. Не у тебя, а у нас. У нас. Прости, да. Я действительно... Мы... Больше не буду. Снежочек, я действительно, ты знаешь, с тобой с самого твоего момента рождения. Все время с тобой. Поэтому искренне, от души, я желаю то, чего желает мама своей дочери. А ты и есть моя старшая дочь. Поэтому, доченька, будь счастлива со своим мужем. То, что он тебя любит, я сегодня когда на выкупе, я говорю, доказал. Ты меня убедил, Валик убедил, молодец. Поэтому, если тебя любит твой муж, и у тебя в семье счастье, покой, достаток, все здоровы, счастливы, все дома, что еще пожелать? Я вас люблю. Горько! Горько! I got a hangover, whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover, whoa, I got an empty cup, pour me some more. Got a little bit.
crashed last night, night. I got a little bit wasted. Мне хочется презентовать сюрприз, который вы сейчас увидите на нашем экране. Я так понимаю, мы имена не озвучиваем, да, те, кто дарит сюрприз, потому что задача сейчас наших молодоженов отгадать, от кого же этот сюрприз. Итак, Валентин, Снежана, внимание на экран. Наше знакомство произошло на работе, в салоне, но по-настоящему мы стали дружны и близки после клуба «Рой». Потом наши вечера стали постоянно проходить в охоте за партиями в ДПС. Подробности удаваться не буду, но были действительно очень веселые вечера. Теперь ты уже жена, будущая мама, и я хочу тебе пожелать, чтобы в твоей жизни, новой жизни, были новые, теплые и радующие душу вечера. Люблю тебя! Я знаю о Снежане? О да, о Снежане я знаю практически все. И даже не думайте, что я вам сейчас выдам все секреты. Познакомились мы с ней в детстве, во дворе. Сначала играли в дочки-матери, куклы Барби. Потом открыли с ней свой бизнес. У нас был магазин в самом большом кусте сирени. И весь двор только у нас покупал песок на развес, фантики, каштаны и киндер-сюрпризы. Конкуренцию не выдерживал никто. Сейчас мы уже выросли, продолжаем промышлять с ней еще те аферы. Потому что знаем, что всегда можем положиться друг на друга. Нашей дружбе уже 20 лет, и как бы там ни было, она всегда есть у меня, а я у нее. Познакомились со Снежочком мы не очень давно, хоть знали заочно друг друга много лет. У нас было много веселых историй. Как-то раз мы поехали кататься на машине. Тихая и спокойная езда нам надоела, и мы остановились посреди дороги, включили музыку и на всю начали танцевать на проезжей части. И нам все равно, что все смотрели на нас, нам было весело. Помимо нашего постоянного веселья, Снежок просто хорошая, отзывчивая подруга, которая поддержит трудную минуту. Снежана, помню тебя совсем маленькой, помню нашу школу. Помню, как мы смеялись со всех там, как мы врали моей маме, когда ты взяла меня на мою первую взрослую дискотеку. Помню, сколько мудрых советов ты мне дала. Каждый наш отдых запомнился мне на всю жизнь. Кому расскажи, не поверит, что с нами могло такое произойти. Я всегда буду вспоминать эти моменты с улыбкой. Я вспоминаю, как все хлопали, когда маленькая красотка в белом платье выиграла конкурс красоты. Сегодня ты выиграла свой конкурс красоты. Стала прекрасной невестой, и мы хлопаем тебе, такой же красотке в белом платье, но уже в статусе жены. Что я могу рассказать о Снежане? Да, очень многое. Познакомились в универе, вместе ходили на пары, делали шпоры, иногда прогуливали. Все остальное время гуляли, тусили. Ну как с такой оторвой можно соскучиться? Но больше всего мы любили, конечно, поесть, сметая на своем пути все, начиная от Макдональдса, заканчивая Якиторией. Заказывали мы как на пятерых. И нам не важно было, поправимся мы или нет, и что подумают другие. Мы кушали в свое удовольствие. Общение с ней остается в сердце у всех навсегда яркой краской. И хоть мы редко с ней видимся, я знаю, что нас с ней ничего уже не сможет разлучить. О Снежане можно много чего сказать, но на самом деле она любит то, что мы сейчас девочками покажем. Baby, having me some fun tonight.
на пальце, на геле. И с этого дня ваша жизнь навсегда наполнится радостью, счастьем и светом. Сказала любви вас, связала любви вас священная нить, и будьте всегда вы с ней бережны очень. Сумейте надолго ее сохранить, пусть будет она неразрывной и прочной. Люблю вас, целую, желаю счастья, всего хорошего. Уважаемый Валик, уважаемая Снежана, я должен сказать, присоединяюсь ко всем этим пожеланиям, что вам уже за этот вечер пожелали. Ну и пожелать уже, можно сказать, и нечего. Любите друг друга, будьте счастливы и пронесите эту любовь долго-долго. И передайте ее своим детям, чтобы дети тоже любили родителей своих и вас. И вы друг друга любите, чтобы все было у вас хорошо. От имени твоих друзей, парней, людей, которые присутствуют здесь, мне очень приятно присутствовать на вашем празднике. Я хочу тебе пожелать здоровья, самое главное, друг. Здоровья тебе, твоей жене уже, твоим родителям и родителям, всем нашим родителям. Я хотел сказать от имени друзей, Андрей. Я тебя давно, Андрей. Ну давно уже знаю, можно сказать. Снежана не так давно. Мне приятно вас видеть вот в такой обстановке уже, ну, будучи твоим другом. От имени твоих друзей я вам желаю счастья, здоровья и удачи. Любви большой вам. С праздником вас, ребята. Party mob.
they're sparking up bonfires. This world is getting colder, strangers passing by. Another day has gone, I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye.